Чистое место. Чистое место. чистое место работает в штатном режиме. Мусор вывозится соответственно графика вывоза мусора. Задолженности по зарплате нет. Налоги погашаем, соответственно, графика погашения долгов по, по налогам. По экологии у нас задолженности перед бюджетом нет. Но вы же не сказали, самое главное для потребителей. Значит, 18 числа состоялся выконком, на котором было затвержден тариф для вывоза та захоронения твердых бытовых отходов для населения многоэтажек. Значит, тариф будет составлять 6,09 гривен человека. А Это будет с первого. Предыдущие предыдущие Предыдущий тариф был 7,95. Значит, тариф будет введен в действие с 1 апреля 2016 года. Публикация обязательно решения этого, помните? Да. По тем основаниям было отменено решение предыдущее, по тем основаниям, что просто вы не публиковали решение этой истоково. Вот и все. Так, все? Да. Так, по ситуации с пожилом. Значит, да, коротко, недоразумения какие-то. Значит, у нас на сегодняшний день... Я не день... хотел, чтобы это, скажем, дальше продолжалось. Как надо урегулировать вопросы, потому а что не устраиваем воины для коммунальных предприятий городского совета. Значит, Коростка. на сегодняшний день задолженность, значит, на сегодняшний день э, нами э, нашим предприятием перекрыт доступ на полигон твердых бытовых отходов предприятию КП ВЖРО. В связи с большой задолженностью за послугу вывоза отходов, за хоронение твердых побытовых отходов. Значит, сумма составляет э, 264 тысячи гривен. Значит, мы пытались решить мирным путем этот вопрос, поданы документы на суд, но хотелось бы хотя бы какие-то деньги получить от КП ВЖРЭО, хотя бы какую-то часть за эту услугу. Разговаривали мы в течение двух недель, предупреждали это предприятие, но никаких действий со стороны руководства не последовало. То есть хотели собраться, встретиться, переговорить, ну, на сегодняшний день кпвж пока не готова на встречу. Потому что опять вот прислала очередное сообщение, подстанции северная э, восток руды то есть ну вот так вот обычно действуют э, те поставщики услуг которые которым должны деньги они просто не допускают либо отключают поэтому ну мы переговорим позже об этом. Олег Федорович, надо в этом направлении двигаться, потому что я не, ну, это не такие большие деньги. Бюджет, бюджет вам сейчас перечислить, по снегоуборке сейчас мы переговорим. Деньги запланированы 150 тысяч, я думаю, еще 150 тысяч мы, мы дадим, там и будут и другие деньги, в том числе за долги перед ДТК. Мы запланировали, вы знаете, мы запланировали вам 300 тысяч.